Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Татьяна Веретинская. Белая и пушистая. Сказка. На опушке леса, в пруду, заросшим зеленой ряской, жила зеленая лягушка. И была у нее заветная мечта. Она очень хотела изменить свою внешность. Ей ужасно не нравилось, как она выглядит. То ей казалось, что глаза у нее слишком выпученные, то цвет тела не нравился, то пупырышки на коже как-то не так расположены, как ей хотелось бы, то пальцы на ногах слишком длинные. Она думала, что все над ней смеются, и даже когда слышала чириканье воробушков на ветке ивы, подозревала, что они насмехаются над ее уродством. Взрослые говорили лягушке: «Да у тебя все как у всех наших, и глаза, и кожа, и пупырышки такие, и пальцы на ногах». Но она не хотела быть как все. Она мечтала быть красивой. «Ну кому я могу такая понравиться?» – часто сетовала лягушка. «Вот была бы я белая и пушистая». День и ночь она думала, как изменить свою внешность. Но ни в лесу, ни в пруду косметических кабинетов, как вы понимаете, нет. Тогда решила она пойти к мудрому змею, к которому многие ходили за советом. «Здравствуйте, уважаемый змей», — сказала, входя в дом мудреца, лягушка. «Что привело тебя ко мне, дитя земли и воды?» — спросил мудрец. «Говори». «Как бы вам сказать?» – неуверенно начала страдалица. Потом набрала воздуха и на одном дыхании выпалила: «Вы не могли бы мне помочь стать белой и пушистой?» «Дитя мое, к сожалению, я не в силах тебе помочь», – промолвил мудрый змей. «Ты родилась лягушкой и должна научиться любить в себе лягушку. Тебе никогда не быть белой и пушистой. До конца твоих дней ты пребудешь зеленой и блестящей». «Но я так хочу стать красивой! Что же мне делать?» «Смирись, земноводное создание, ты никогда не будешь белой и пушистой», — завершил змей и прикрыл глаза, давая понять, что он все сказал. Расстроилась зеленая лягушка и чуть не заплакала. Напрасно надеялась, что мудрец ей поможет. «Я все равно добьюсь своего», – подумала она и быстро взяла себя в руки, то есть в лапки. Она не из тех, кто смиряется при первой неудаче. Поскольку все ее мысли были об одном, однажды утром она проснулась окрыленной. У нее возник план. Ведь правду говорят: кто хочет, тот добьется. Поскакала она в чащу к лесным пчелам и хоть перетрусила немножко, но попросила дать ей немного меда. Лесные пчелы хоть и пожужжали раздраженно, но не отказали ей. Счастливая лягушка, поблагодарив пчел и обхватив баночку с медом, как сокровище, помчалась обратно. «Так, полдела сделано», – радовалась будущая красавица. Затем она направилась на луг в гости к семейству одуванчиков для осуществления задуманного.
«Уважаемые одуванчики, не могли бы вы мне пожертвовать немного вашего белого пуха?» Удивились одуванчики. Зачем лягушке их пух? Да и жалко стало раньше времени становиться безволосыми. «Нет, нет, нет, это невозможно», — сказал один одуванчик. «Ну, пожалуйста, пожалуйста, мне это так нужно, просто необходимо!» И в голосе ее послышались слезливые нотки. Тогда самый старший дедушка Одуван сказал: «Вот что я вам скажу, дети мои. Вы знаете, что все старики, как барометры, могут предсказывать погоду. Так вот, о чем это я?» Он немного подумал и, восстановив нить своей речи, продолжал: «Что-то у меня разболелась голова, а это всегда к ветреной погоде. Так вот, если завтра будет ветер, все наши прекрасные белые парики слетят, и наши головы оголятся. Днем раньше, днем позже, какая разница? Так давайте лучше сегодня поможем ей. Ведь если кто-то так просит, значит, ему это очень надо». Подставила лягушка принесенную сумочку, и одуванчики, убежденные дедушкой Одуваном, щедро одарили просительницу чудесным белоснежным пухом. Уже на ходу бросила лягушка слова благодарности семье одуванчиков и со всех ног понеслась домой. Придя к себе, приготовила все необходимое для исполнения своего замысла, стала перед большим зеркалом и с ненавистью посмотрела на себя. «Бррр, какая мерзость! Прощай, страшилище! Я начинаю новую жизнь!» И, взяв баночку с медом, стала намазывать им лапки, животик, ножки и спину. А затем тщательно обвалялась в белом пуху одуванчиков. Осторожно подошла к зеркалу и воскликнула: «Ах, красота! Вот теперь другое дело. А то невозможно, смирись». Она даже показала язык воображаемому мудрому змею и отправилась навстречу новой жизни. Вышла лягушка на лужайку и с замиранием сердца, глядя по сторонам, подумала: кто же первый оценит мою красоту? На ветке старой ивы, склонившейся к самой воде, сидели два серых воробушка. Один как раз рассказывал другому, что на поле уже созрел подсолнечник, и можно бы слетать и поклевать вкусных зернышек. Тут они и заметили нечто белое и пушистое, полягушачье, скачущее по траве. Вначале они не сразу поняли, что это такое. Младший так свесился с ветки, чтоб получше рассмотреть это, что чуть не свалился. А старший воробей сказал: «Ты посмотри-ка, да это же лягушка! Она всегда мечтала стать белой и пушистой!» «Ха-ха-ха!» – засмеялись оба воробушка. «А давай мы ей подыграем». «Это как?» – не понял младший. «Сейчас поймешь. Я начну, а ты меня поддержишь». Тут он слетел с ветки и приземлился перед пушистой лягушкой. «О, прекрасная незнакомка! Кто вы? Откройте ваше имя!» Тогда младший, сообразив, что к чему, подхватил шутку друга и, опустившись рядом, восторженно заговорил: «Ах, как она прекрасна! Какая она белая и пушистая! Вот истинная красота! Не то, что мы, серые печушки или зеленые квакушки». При этих словах младший заговорчески подмигнул старшему воробью. Она же, не удостоив их ответа, задрала голову и важно прошествовала по берегу пруда. Неподалеку на бережке сидела ее подруга и, увидев пушистую лягушку, от удивления подавилась только что пойманным комаром. Комар, воспользовавшись моментом,
вылетел и, погрозив кулачком, улетел восвояси. Тут же из воды показалось несколько зеленых пучеглазых мордочек. «Что случилось? Что случилось?» Беспокойно спрашивали они свою соплеменницу. «Посмотрите, посмотрите!» И только Квакушка показала на пушистую красавицу пальцем, только у сородичей еще больше выпучились глаза, как вдруг по земле метнулась темная зловещая тень. О, ужас! Это страшный орел вылетел на охоту. Воробушки стремглав взлетели на иву и забились в гущу ветвей. Лягушки от страха нырнули в воду. Лишь новоявленная красавица ничего не заметила. Да ей не до этого. Она вся поглощена тем, какое впечатление производит ее новая прекрасная внешность. Орел же с высоты своего полета разглядел беленький пушистый комочек и подумал: «Вот маленький тепленький птенчик, вкусный будет мне обед!» И, сложив крылья, спикировал на ничего не подозревавшую лягушку. Быстро схватил и взмыл в небо. Воробушки и чирикнуть не успели. Несет орел Квакушку и предвкушает аппетитный обед. Чтобы не выронить добычу, сильнее сжал ее когтями, а она как закричит: «Ква! Ква! Ква!» Орел от неожиданности разжал когти, и да, лягушка полетела вниз, вверх тормашками. Тьфу, какая гадость! Чуть не опоганился. Я и в голодный-то год не ел этой дряни. Тьфу! Сплюнул от омерзения разочарованный орел. И что это за маскарад? Пушистая лягушка тем временем благополучно шлепнулась в свой родной пруд. Тут на беду мимо проплывала зубастая щука. Заприметила она упавший в воду пушистый комочек, и слюнки потекли. Ведь известно, щуки большие охотницы до утят. Давно не попадался ей молоденький нежный птенчик. Как говорят, из огня да в полымя. Испугалась лягушка и давай грести всеми 4 лапками. Что есть сил, удирает, а щука не отстает. Голодная очень. И тут мед в воде бесследно растворился, и пушинки одуванчиков унесло водой, и увидела щука зеленую лягушку. Остановилась, задумалась. Куда же подевался мой вкусный обед? А у рака, наблюдавшего из своей норки эту погоню, аж глаза на лоб вылезли. Да так и остались на всю жизнь. Лягушка же, освободившись от пуха, торпедой доплыла до берега, выпрыгнула из воды и в изнеможении упала на траву. Ух, вот это приключение! Как все-таки опасно быть красивой! Всяк норовит тебя съесть. Ну, вроде целехонько осталась. Ква! Ква! Дружно завели ее сородичи свой вечерний концерт. И она, обычно сторонившаяся общества сородичей, поскакала к ним и во все горло подхватила знакомую с детства громкоголосую какофонию. Воробьи, свидетели неудачного выхода в свет белой и пушистой красавицы, смеясь, чирикали несколько дней, да и сейчас, как вспомнят, так и щебечут, заливаются. Вы прислушайтесь. Текст читала Марина Абазовик.
Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.